Объектив Sony 2470, четверка, поступил к нам с неисправностью. При увеличении зума начинает гудеть. Это болезнь электромагнитного привода, связанная с отсутствием смазки. Понять это можно по слишком громкому ходу фокусной линзы. При достаточном количестве смазки стучать так она, конечно, не будет. Для устранения неисправности потребуется перебрать объектив и нанести смазку. Откручиваем винты. Убираем прокладки. И снимаем байнет. Отключаем шлейфы и снимаем плату. Заднюю часть корпуса. Убираем два толкателя зума. Переменное сопротивление, отслеживающее положение зума. Пластиковый тубус с кольцом зума. Убираем колары. И извлекаем оптический блок. Убираем магнит. Вот наша магнитная катушка. Гул происходит из-за нее. Снимаем верхнюю линзу. Теперь нужно нанести смазку на направляющую фокусной линзы. После процедуры катушка стала перемещаться плавно. Значит, можно произвести обратную сборку. Проверяем. Стуков нет. Гул тоже пропал. Значит, ремонт выполнен.